Штаны я купил, короче, 250 рублей. Футболку я купил, подарили мне. Подарили футболку? Да, футболку подарили. А кроссовки я так одеваю на ноги время от времени. Какая фирма? Фирма Nike. Nike? Да. Почем? Ага, да. Почем? По 1200 рублей. 1200 рублей. Или 200, что ли? Или 1200 рублей. Хорошо, вот смотри, ты работаешь грузчиком. Я работаю грузчиком. А сколько ты зарабатываешь в месяц? Я заработаю... Сколько обычно заработаю? Сколько обычно заработаю? Только устроился? Да, я сегодня устроился. Хорошо, а сколько тебе нужно в месяц, чтобы ты вот хорошо прожил в Махачкале? Вот Вместе с детьми и женой, да? ты женат? Нет, просто спрашиваю. Нет, вот для тебя чисто вот. Чисто для меня. С едой. С одеждой, с едой, если живут, да, вот у девушки, как обычно. Ну, просто я иногда называю маму девушкой. Ну, Ну, отвечай. ну 15 рублей на